Ну, я понимаю, что всем нам тяжело сейчас, но давай, так, если по горячим следам, но ну, практически ничего не получалось у нас в первом тайме. Никакой э, агрессивной игры в атаке, хотя мы и просили ребят, что все-таки надо играть в атаку, надо искать счастье у чужих ворот. Во втором тайме, ну, может быть, что-то у нас начало получаться, хотя, я же говорю, что не то, как и выход из обороны в атаку. Очень много было брака при первых передачах, проигрывали и единоборство внизу, вверху. Вот, так что здесь говорю, мы проиграли этот матч полностью в плане желания. Ну, все-таки мы все равно планировали играть в атаку и более, говорю, что на флангах более скоростные игроки. И тот же Гонсалес, Вермоленко, Цыганков в этой позиции мог бы выйти. Но я же говорю, что он и так в раздевалке был, и до игры, и в перерыве был, и сейчас он поддерживает ребят. Так что здесь мы приняли такое решение, что Олег сегодня остался вне заявки. Ну, наверное, что я неправильно ребятам объяснил. Все-таки не донес, наверное, то, как нужно было играть ответный матч, имея преимущество. Это, скорее всего, что была моя ошибка.